Привет из Хургады! Сегодня я поеду на одну из самых популярных экскурсий в Египте – на сафари. Мы с вами погоняем по пустыне на квадроциклах и на баги, заглянем в пустыню к бедуинам и посмотрим вечернее шоу. Я уверена, что будет интересно. Ставьте лайк, если вы считаете, что в Египте нужно не просто отдыхать на все включено в отеле, но и осматривать окрестности. И если вам интересны видео об экскурсиях в Хургаде. Поехали! Сафари начинается после обеда. Вас забирают прямо из отеля и везут на первую точку экскурсии. Загляните в описание под видео. Там я оставила для вас программу тура и ссылку на сайт русскоязычного агентства Albatros Travel, через которое я заказываю экскурсии в Хургаде. Я нашла для вас самые низкие цены на туры. Агентство продает экскурсии в Египте напрямую от организатора. Многие туры стоят вдвое дешевле, чем у гидов в отелях. Страховка при этом действует. Читайте отзывы туристов и сохраняйте полезный контакт на будущее. Сафари в пустыне проводят в нескольких форматах. Вы можете взять полуторачасовой тур, в который входит только катание на квадроцикле. Или выбрать вариант с посещением деревни бедуинов по сокращенной программе, которая длится 3 часа. Я взяла самый популярный тур на 6 часов, который включает еще и ужин, закат и вечернее шоу. Первым делом гид завязывает нам арабские платки – арафатки. Их можно купить заранее или взять на прокат. Арафатки защитят вас от песка и солнца. Также для катания по пустыне нужны антипылевые очки. Их аренда стоит $2. Далее гид рассказывает туристам о пустыне и бедуинах. Вы знали, что в Египте нет барханов? Дороги тут извилистые, но не крутые, поэтому и кататься на квадроцикле по ним не опасно. Гид проводит подробный инструктаж. Оказалось, квадроциклы очень просты в управлении. Катание по пустыне длится около 40 минут. Дети до 14 лет должны ехать вместе со взрослыми. Остальным дают индивидуальные квадроциклы. Можно поехать и вдвоем, если захочется. Поездка на квадроцикле по пустыне – это незабываемое приключение. Экстремальное, но не опасное. Такое точно запомнится. Группа едет колонной на равном расстоянии, но возможность погонять тоже дают. Также во время поездки предусмотрена остановка на фото. Можно сделать красивые кадры на память. Я за руль так и не села, потому что у меня плохая координация. Мы катались вдвоем на одном квадроцикле. Это было комфортно. На этой экскурсии мы катались еще и на баги. Это легковые открытые машины, которые предназначены для езды по бездорожью. На сафари работает фотограф. Он делает снимки каждого участника. Потом их можно приобрести в распечатанном виде. Катание на баги по пустыне можно сделать комфортным или экстремальным. Все зависит от того, с какой скоростью вы поедете. На эту прогулку дают 15 минут. Этого вполне хватает, чтобы сделать фото и насладиться красотой пустыни. Управлять баги очень просто. Получив порцию экстрима, мы отправляемся в деревню бедуинов. Нас ждет получасовая поездка по пустыне на джипах. Дороги тут ухабистые и тяжелые, поэтому поездка тоже запоминается и воспринимается как приключение. Гид рассказала нам, как живут бедуины в Египте. Это кочевой народ, который ведет уединенное существование вдали от цивилизации.
Мы едем в деревню, которая работает с туристами, поэтому местные жители в ней совершенно не опасные и не дикие. А вот закрытые деревни, расположенные в самом сердце пустыни, никогда не примут чужаков. Посещать их самостоятельно запрещено. Первым делом мы знакомимся с местным бытом и пробуем хлеб. А как его готовят и поддерживают огонь в пустыне, вы узнаете на экскурсии. Все секреты я вам раскрывать не буду. Погуляв по деревне, мы отправляемся кататься на верблюдах. Обычно это развлечение особенно нравится детям. В этой деревне кажется, будто вы оказались героем какого-то очень атмосферного фильма. Здесь можно ближе познакомиться с культурой Египта и сделать красивые фотографии. После такой насыщенной программы все туристы проголодались. Нас уже угостили хлебом и бедуинским чаем. А теперь пришло время поужинать. Все блюда тут простые, но в окружении пустыни еда кажется особенно вкусной. Приближается закат. Нам пора возвращаться назад. Я не рассказала вам самые любопытные факты из жизни бедуинов. Пусть они удивят вас на экскурсии. Вы сами посмотрите, как выглядят бедуинские дома. Узнаете, чем ежедневно занимаются жители пустыни, что они едят, как строят семьи. Мы снова едем на джипах, только на этот раз поездка впечатляет еще больше. Ведь из окна можно смотреть на солнце, которое садится прямо в пустыне. Полюбоваться золотым закатом – приятный бонус. После наступления темноты нас ждет вечернее шоу. Тут примерно та же программа, которая развлекают туристов в египетских отелях. Только в окружении пустыни она воспринимается иначе и кажется интереснее. Я рада, что поехала на сафари в пустыню и увидела, как живут бедуины в Египте. Тур был коротким, но насыщенным. Рекомендую эту экскурсию всем, кто любит активный отдых, особенно парам и семьям с детьми школьного возраста. Ставьте лайк, если вам понравилось мое видео. Подписывайтесь на мой канал, если вы тут впервые. Впереди еще много интересных выпусков из Египта и не только.